канал MLP Принцесса Селестия. Я сейчас сниму распаковку этого набора. И еще вот такого пакетика My Little Pony. И начнем мы с пакетика. Так, сейчас я возьму ножницы. Сейчас, секунду. Вот. Подожди. Ой, извините. Боже мой. И большое извините. Пожалуйста. Не ставьте только лайки. Ладно. Мы снимем. Мы сначала. Все, мы сняли. Так, посмотрим, что там у нас за карточка. Вот такая вот пони у нас будет. Сейчас достанем ее. Вот такая вот пони у нас. Там оказалось. Вот. Они продаются в магазинах. Есть такие в детском мире. В пирамиде. Ладно, сейчас мы откроем этот набор. Можно ее. Можно вместе. Мы сейчас его будем открывать. Ножницы. Сейчас моя подружка Соня будет открывать этот набор. Давай, пони. Так, делаем обзор на то, как она разрезает все это. Не испортить коробку только. Только не испорти коробочку, пожалуйста. Умоляю тебя. Умоляю тебя. Не испорти коробочку. Сейчас мы через несколько минут достанем Этот наш вертолет. набор. Этот вертолет с Pinkie Pie. Соня, пока что-нибудь им покажи. Уже. Это тоже коллекция пони. Это не видно, тебя видно, Соня. Ну покажи, ниже. Покажи вот эту уж пони. Уже эту покажи. Расскажи о ней что-нибудь. Это большая пони, а это маленькая. Она юмористка, если честно. Это пони Apple Honey. Apple Honey. Подождите, я вам кое-что не показала. Вот смотрите, в такой вот коллекции есть вот такие вот пони. Еще там есть рарити в этой коллекции. Что, не пока. Вот все, мы вынули вот Вертолет. Pinkie Pie. И сейчас начнем распаковывать. Подожди, Соня. Ой, извините большое. Соня, я хотела... А тут, ты знаешь, как это делается? Ладно, хорошо, тогда ничего не порвем. Отлично. Аккуратно, Соня, а то порвешь наш фон. Секунду. Их просто любых пони. Я хотела бы вам показать нашу новую пони. Apple Honey. Яблочный мед. Очень смешное название. Apple Honey. Еще есть вот такие вот пони в коллекции. Это рарити, всем известная. Это Apple Honey. Она изображена в образе Пин. Это рарити, а это Apple Honey. Она изображена в образе Pinkie Pie. А это сама Apple Honey. Сейчас мы вам покажем наш вертолет. Та-да-да-да! Вот такой вертолет был в наборе. У него крутится сверху штучка. Вот. У него у вертолета... Ай, как же тут открывалось? Ай. У него тут... Ё-моё, да чего он не открывается? Не сломай! Подожди. Ой, ну должно же как-то было... Понятненько. Все.
Подождите секунду. Скоро Соня, моя подруга, которая мне ассистирует. Вот. Мы распаковали Пинки Пай. У нее тут вот такая вот шляпочка. Она может сниматься. Вот. Ой, извините. Такая Пинки Пай. Шапочка у нее снимается сейчас. Вот. Снимается у нее шапочка вот такая вот. И одевается обратно. Естественно. Как же тогда бы одели? Ой, извините. Вот такая вот. Вот такое вот платьишко, которое снимается. И его еще можно... И еще его можно по-другому одеть. Его можно еще вот так вот одеть. Смотрите. Вот. Его можно так еще одеть. Сейчас мы еще я распаковала чемоданчик. Еще две вешалки. И еще платье. И платье. На этом рассказ закончен Хотите купить эту пони? Хотите купить эти My Little Pony? Тогда заходите в детский мир в пирамиду. До свидания. До свидания. Пока. С вами был канал MLP Принцесса Селестия. До свидания. Пока.